Одним из самых важных составляющих в развитии спорта является строительство спортивных объектов. В Ингушетии спорт любят и активно его развивают. В конце 2015 года в сельском поселении Верхние Очулки состоялось открытие первого физкультурно-оздоровительного комплекса. Мы даже просто не могли мечтать, что нам построить такое спортивное сооружение. Вот. Нам даже хватало в то время просто маленький спортзал, так скажем. Вот. После открытия ФОКа мы провели После открытия ФОКа мы начали набор детей в разные секции. Вот, ребята, тренера, работники наши ходили в школы образовательные, то есть пропагандировали спорт, объясняли, во сколько приходили, какие документы приносили с собой. Вот, мы, соответственно, набрали группы и начали работать уже с 10 января уже начали работу после открытия. Открытие ФОКа стало настоящим подарком для жителей села, особенно для молодежи. На сегодняшний день в спортивных залах посменно тренируется свыше 500 человек. В среднем 550 спортсменов у нас стабильно держится уровень. Вот. Когда мы набираем секцию детей, мы, соответственно, просим, чтобы они предоставили медицинские справки, что они могут заниматься спортом, то есть здоровье им позволяет заниматься спортом. И метрические просим у детей принести с собой. Вот. Соответственно, требуем соответствующие документы. Родители детей, конечно, приходят на тренировки, соответственно, мы не можем их на каждую тренировку пускать, потому что у нас есть день открытых дверей, то есть 2 раза в месяц мы проводим день открытых дверей, соответственно, любой человек может присутствовать, наблюдать за своими детьми, знакомыми, без разницы, они могут наблюдать за тренировками. А так мы против, чтобы они просто присутствовали, они просто отвлекают своих детей от тренировок. То есть их присутствие значительно уменьшает, так скажем, уровень занятий спортом. В ФОКе сельского поселения Верхние Очулки созданы все необходимые условия для занятий спортом. Основные помещения комплекса расположены на 1-м этаже. В большом зале одновременно проводят свои тренировки несколько секций. Всего в этом комплексе функционирует больше 5 видов спорта. Одним из самых популярных видов единоборств в сельском поселении Верхние Очулки смело можно назвать дзюдо. Каждый вечер на татами здесь можно увидеть свыше 50 детей, которые сделали выбор в пользу этого олимпийского вида спорта. Либо мы сами не определились, второй захват какой у нас будет, либо он не дает нам ни верхний, ни классический выгодный для нас захват. Часто бывает, что дает односторонний, но классический захват, либо верхний выигрышный захват, и соперник не отдает. Что мы делаем? Лезем туда, постоянно лезем. Раз, полезли. Он думает, что я лезу вверх, но я уже автоматически настроился обмануть его туда и перейти на односторонний захват. Раз, и вот. На переднюю подножку. Поняли? С косого захвата. Передняя подножка. Есть рука выиграна, лезу вверх, не дает, раз, и вот. Поняли? Если я туда лезу, он автоматически мне помогает, отводит свое левое плечо назад и тем самым мне открывает пространство, чтобы я подвернулся. Смотрите, раз, видите, он стал на левую ногу, то есть мне не надо выводить куда-то, подсечками, обманывать, чтобы он стал на правую ногу. Он уже автоматически, стал уже сам на правую ногу. Видите? Раз, два, и туда. Поняли? Абдулмалик, покажи. Покажи спокойно, смотрите. Он лезет, не бери сразу захват. Рука есть, рука выиграна. Он лезет вверх, либо классический захват туда. Он не дает. Получается, Юсуп не дает ему выиграть захват.
Ну, в нашем случае лезь вверх. Раз. Хорошо. Еще раз. Смотрите, маленькие. Он лезет туда, чтобы он... Если он туда лезет, Алик лезет туда. Нужен вверх. Второму нельзя пропустить вверх. Чтобы не пропускать вверх, он поднимает руку и отводит левое плечо назад. И тем самым он... Выгодно. Он и этого добивается. Раз. И пошел. Поняли? Еще раз. Смотрите. Правой рукой полез, чтобы он свой вес перенес на правую ногу. Спокойно, сделай спокойно. Раз. И два. Сделайте следующий, давай. Сайфулла, Анвар, давайте. Быстрее, быстрее. Кто делает? Кто делает? Анвар, ты делаешь? Руку возьми. Руку. Лезь правой туда вверх. Раз. Два. Теперь сделай Сайфулла. Смотрите, обращайте внимание, как он тянет руку, как он ставит ногу. Вот видите, сейчас Сайфулла ошибку сделал. Он так поставил ногу. Если так ставить ногу, подбивать будет нечем. Он должен развернуть, поставить, чтобы вот так подбить. Понял? Сделай. Верни ногу, чтобы было чем подбивать. Дерчхан Каспийский гантро, название отбора гантро, Каспийский просватки ахраз, в финале ахтубианцев, второй галарсо, сватки школы яйца, нормальный, но в финале ахтубианцев. Ахка отбора гантро название, тигичи ди сватки ахраз, что косватки ахка кортфя, в финале ахтубианцев, второй галарсо отбора. Анзе эско готовится даже до. Аз кичу, там что это шан хатёл же, эскофо хайфор мышти, а готовится мышто. Я нормально тренировки здесь, форму дикисы, да, я до первого ажгус. Последний отбор отошел название, тик косватки ахраз. Да, шина сразу корта, все тоже. Холчок из Латвии, холхолор холор. Ну кая хырю, школа сватка лотыш. Да, цашикумин. Халвари себен. Холор иклачки. Школа сватка ханхитно, эгер халах. Да, нормально захватишь халат, бросок хаются. Так, этого и понял раз. Дзюдо, по мнению многих, является одним из самых благородных и массовых видов спорта. В обычные дни у меня намного больше народа, а сегодня у меня такая индивидуальная тренировка была, и поэтому у меня сегодня количество намного поменьше. И то эти те ребята, которые готовятся на различные соревнования по различным возрастам. Например, у меня через пару дней выступают ребята на чемпионате Северо-Кавказского федерального округа. Это соревнования являются отборочными на чемпионат России, вернее, на первенство России. И вот некоторые ребята из них туда готовятся, а некоторые на другие турниры. Результаты довольно-таки неплохие у нас. Мы бывали и в Ставрополе были, и в Грозном, и в Пятигорске на различных соревнованиях были, на всероссийских, на международных турнирах. Как минимум 2 золотых у нас медали бывало, а то и больше бывало. Вот, к примеру, из сборной команды Ингушетии на первенстве СКФО с этого зала выступают 4 мальчика. То есть 4 человека входят в состав сборной Ингушетии на первенстве Северо-Кавказского федерального округа. Я считаю, это довольно-таки неплохой результат. На соседнем ковре в самом разгаре тренировочный процесс борцов вольного стиля.
размаху подкидывать и держишь. Того размахи, того размахи. Абдулмалик, дукая, вольной борьбой занимаешься? Захочешь буду. Да, мы что о зале занимаешься? Лангош хочу он сокс. Хос хотаешь борьба. Дас хочу хаус. Борьба хос хочешь. Хайбезин более, какой вид спорта занимаешься? Зудо хаус. Так, укзал хоза хочу борьба. А хала мучает Абдулмалик, дзюдо хала или вольная борьба? Вольная борьба. А вольная борьба хала фут? Проходит жить хау. Прыгай жить хау. Абдулмалик, тренировку жду коля, кера, мы с тренировки. Каждый раз. С борцами здесь работают опытные тренеры Адам Чербиру и Руслан Тумгоев. Для более продуктивных тренировок после общей разминки ребят разбивают на 2 группы и начинают основной тренировочный процесс. Во время борьбы до головы дотягиваться, мы аж постоянно, до головы дотягиваться, аж. Отсюда делаем шмунг. Шмунг, дергаем голову вниз. Видите? Народным словом. Когда вы делаете шмунг, я когда бахбез ваш, чтобы он не поймал. Видите? Раз, он поднимается, наоборот, вы делаете шаг к нему между ног и проходите в 2 ноги. Прошли, отсюда нужно вверх, головой отрываете от ковра и вбиваете его. Видите? Ни в коем случае низ нельзя. Раз, обратно, 2. Поднимаете, бросаете. То есть дотянулись до головы, швунг вниз. Раз, он поднимается, с правой ногой делаете шаг вперед. Видите еще? Раз, поднимается, 2, бросили на 4 балла. Значит, следующее. Мы делали швунг. Он поднимался, проходили 2 ноги, да? Теперь мы сделали швунг, но он не поднимается, остается здесь. Отсюда мы перехватываем уже голова-плечо за подбородок, да? Сделали швунг, перехватили голова-плечо за подбородок и отсюда заходим как бы на мельницу, на ту ногу, на дальнюю ногу. 2 и бросаете сюда. 3. Дернули под себя. Раз. Перехватили сверху голова-плечо. 2. И отсюда вот заходим туда. Дальнюю ногу. Находишь шамасня? И через голову бросай туда. На 4 балла. А следующее. Идет борьба. Борьба руками, перевод, шамаш. Он делает перевод. Я на этот перевод делаю контрприем. Перевод. Сразу же подворот. И бросаю подворотом. Он делает мне на правую руку перевод. Я этой же рукой подворачиваюсь, то есть сюда, на правую сторону. Подвернулся я, бросил. Видите что? Он делает перевод, я ловлю момент. Раз, 2. Ты еще мышцы качерга. Цусун переводю, цусун не перевода, а скачу голову. То есть подхватываю его атаку. Поняли все? Все, что отработал, аж произвольно меняться.
Вместе с дзюдоистами и борцами свою тренировку проводят и боксеры. Здесь также тренировочный процесс проходит несколько смен. Во время занятий здесь также можно увидеть свыше 50 спортсменов, которые постигают азы одного из самых зрелищных видов спорта. При наличии соответствующих условий для занятий спортом игурские ребята могут буквально горы свернуть, что они не раз доказывали на соревнованиях самого высокого уровня. Подняться на первую ступень пьедестала почета на мировых первенствах – вот задача молодых талантов ФОКа сельского поселения Верхние Чулаки. Руководство и тренерский состав спорткомплекса воспитывает своих подопечных в спартанском духе, учит их выдержке, собранности и мастерству.